Приблизно така атмосфера панує в порожньому залі за 5 хвилин до виступу. За дверима чуються голоси публіки. Поза лаштунками останні миті підготовки. Нас зустріла незламна тиша. Через кілька хвилин її замінив феєричний шквал. На прощання прийшов трьохразовий виступ на біс. Так чи інакше, майже ніхто не покинув залу без реакції. У серцях кожного залишився вагомий резонанс. «Резонанс» – український камерний гурт. З'явився у 2012 році. Колектив налічує 14 осіб, більшість із яких професійні музиканти. Сьогодні у складі «Резонанс» такі інструменти, як скрипка, альт, віолончель та барабани. Гурт виконує рок-хіти у симфонічній обробці. У їх репертуарі можна почути пісні Queen, Scorpions, Red Hot Chili Peppers, Radiohead, Muse та багато інших. «Резонанс» гармонійно поєднують непоєднуване. Такою контрастністю заразилася їхня публіка. Прихильники рокової класики дуже різні. Маленькие дети. Вчера было очень много маленьких детей у нас во Львове. Это студенты, это школьники, это любители академической музыки, которые ходят в филармонию, это рокеры. У нас как-то в каком-то городе, я уже не припомню, целый фан-клуб группы Кипелов пришел на концерт. Также это и пожилые люди, в общем, наверное, все. «Резонанс» відкриває новий погляд на те, що слухач чув раніше. Він неначе роздягає композицію, показуючи її початкову суть. Власне, те, що в неї вкладав композитор.
Гурт «Резонанс» часто асоціюють або з симфонічним оркестром, або ж рок-гуртом. Здавалось би, зовсім протилежні речі. Однак ні до одного, ні до іншого він відношення не має. Фраза «камерная группа симфонического оркестра» существует для того, чтобы зритель понял, на что он пойдет, чтобы понимал формат, звучание концерта. А камерная группа – это, собственно, группа, которая может играть в небольших залах, наверное, как-то так вот нужно это. Камерная – это от слова «комната», в принципе. Мы начинали с небольших залов, вот сейчас мы больших, там, по 1500 зрителей, по 2000 играем. То есть уже, наверное, уже не камерная группа. Нам было интересно, как это будет звучать. Мы начали судорожно искать в интернете, где же это, кто же это делал, кто же этим занимался когда-либо. Нашли много вариантов, но практически все нас не устроило. И раздумывая над этим, как же, может быть, нет в интернете или как-то еще, решили сделать свою группу. В общем-то, и раз нет аналогов в Украине, и если они есть, то это сделано не очень качественно, то значит надо делать сами. Вот с этого все начиналось. Похожее есть, наверное, много где. В всяком случае, мы находили где-то в Америке квартет, но это, в общем-то, не то. И в Украине есть коллективы, которые, и более того, коллективы, которые начали появляться уже после нас. То есть некие подражания. Мне всегда очень смешно и грустно, когда я такое вижу. Сьогодні «Резонанс» працюють над новою програмою, яку покажуть у листопаді. Прозвучат некоторые украинские и русские вещи. Это русский рок. Русский, украинский рок. Тоже будет участвовать, конечно, в меньшинстве, но будет иметь место. Сяйво геніальної музики у старанному аранжуванні «Резонанс» важко уявити без емоцій.
У репертуарі «Резонанс» композиції створені найбільш талановитими людьми планети. Це рок-хіти у виконанні емоційних скрипок, заворожуючих віолончелей та нестримних барабанів. Наши музыканты – это полностью академические музыканты. Я не знаю, в прошлом, в настоящем, но, во всяком случае, они академические. Это преподаватели консерватории, как солисты. Это музыканты филармонии, оперного театра, дома органной музыки, в общем, и прочих академических музыкальных учреждений. Единственный барабанщик, который не имеет академического музыкального образования и вообще по образованию философ. Вот единственный, наверное, человек, который играл в рок-группе и вообще продолжает играть во множестве рок-групп на Восточной Украине. Но уже меньше, потому что мы постоянно гастролируем. У нас график расписан очень плотно. Можно приехать домой, чуть-чуть отдохнуть, там какие-то свои дела сделать и обратно в тур ехать. Ну да, у нас музыканты и технический персонал, техническая группа. Это и звукорежиссер, или звукоинженер, как, наверное, правильнее будет про него отзываться, и светохудожник, и прочие техники. В общем, у нас 22 человека на выезде. Колектив щоразу дає назву своїм гастролям. Теперішній тур червоного кольору, а наступний буде жовтим. Мы второй раз в Ужгороде играем. Первый раз мы были, кажется, в марте, мы играли в филармонии с нашей первой желтой программой Yellow Tour.
которая называется. Это были и Beatles, и Pink Floyd, и Led Zeppelin, и Stones, и Doors, в общем, корифеи такие, да, рока. Сегодня мы играем исключительно композиции, которые были написаны либо в 90-х, либо в нулевых. Это уже более современные варианты рок-музыки. Это и System of a Down, и Rammstein, и Pixies, Linkin Park, Metallica, и так далее, так далее, так далее. Вот. Подбирался как? Авторитарно, и то, что мы сами хотим, и что мы сами видим, как это, что это прозвучит. Мы пишем инструментовку, чтобы каждый музыкант смог и сыграть. И понимаем, да, это прозвучит, это не прозвучит. Но, как правило, мы угадываем, я думаю. Не было еще такого, что не прозвучало пока что. На гастролях это как бы можно считать саундчек. У нас саундчек 2-3 часа длится. Это можно считать, наверное, репетицией. А так, программы или оттачивание каких-то мелочей, это мы приезжаем домой и, если нужно, репетируем. Если нужно, не репетируем. Если у нас 2 дня мы дома, то приходится какие-то семейные дела решать и уезжать обратно.
Резонанс не існує без двох речей – без досконалої гармонії та мурашок по тілу. Це гра контрастів, яка залишає яскравий відбиток у душі та на тілі. Тримайте його якомога сильніше. Цінуйте цю милозвучність. Побачимось!